Почему ты не снимала? Так ты сказал, я тебе сыграю. Ну тебе сыграю, но не всем же. А я не всем, я для себя. А ты же выставишь это по-любому. Я не выставлю, я у тебя дома ничего не буду выставлять. Ты что, ебанутый что ли? Зачем мне палево такое надо? У меня этот кинопродюсер посмотрит, что я выставил у тебя дома что-то. Хрена мне это. Я для себя в историю. Ту песню я сочинил 20 лет назад где-то. Давай, Витюль, я в тебя верю. Я тогда был влюблен в одну женщину, в девушку. Безответная любовь. Ну давай. У меня нахлынуло творческие чувства разные. Я никогда стихов не сочинял, ни песен. А тут получилось. И тут вот сочинил одну. Давай. Это моя первая в жизни песня. Давай, давай. И последняя. Да, и последняя, можно сказать. На сей день. Да. Будет больше. Что же ты, мой конь, захромал? Почему же ты сейчас упал? Мне бы на тебе, как на крыльях, долететь до любимой моей. Мне бы на тебе, как на крыльях, долететь до любимой моей. Через реки и поля, горы и моря, ты лети все быстрее и быстрее. Милая моя, у окна заждалась уже меня. Милая моя, сидя у окна, заждалась уже меня. Лучше б ты, мой конь, не вставал. Лучше б ты себе все ноги поломал. День и ночь она сидела у окна, а совсем не меня. День и ночь она сидела у окна, но ждала совсем не меня. Браво! Очень круто, кстати. Мне нравится. Да, круто. Я молодец. Согласен. 20 лет назад, да? Да, где-то хуй его знает, в древние года. Очень круто, ведь молодец. Мне очень нравится.